Уважаемые бердянцы, сегодня у нас в гостях Николай Николаевич Радюков и Валерий Подколзов. И это поговорим мы о программе которая, программе кредитования, которую предоставляет сейчас Ощадбанк. Программа очень интересная. Я уже ошибся в чем-то? Планируется. Планируется? Хорошо. А программа планирует предоставить 100 миллионов гривен под примерно 5% годовых. То есть ставки... Ну, фантастически в нынешних условиях для Украины. Точно. Лучше не придумаешь. Да. Мечта. И вот давайте коснемся. Нет ли здесь каких-то подземных течений, камней, что? Вот сейчас Валерий у нас представляет сторону бизнеса. Он задаст вам вопросы, а вы на них ответите. Не, ну Николай Николаевич, я думаю, хотелось бы, чтобы представил. Да, да, да. Да, но это программа социальных инициатив, международная, которая планирует специально для, для решения социальных проблем в Украине э, и совместно со Щадным банком. Суть в том, что, правильно озвучена сумма, на эту программу выделяется на этот год 100 миллионов гривен для инвестирования. Вроде сумма небольшая, но есть какие как говорят, подводные течения. Не подводные течения, они ориентированы на социальный бизнес. Э, есть четкие критерии социального бизнеса, и для того, чтобы попасть в эту программу, нужно сначала обратиться в э, организацию Международную, которая дает характеристику, ваш бизнес социальный или не социальный. После того, как они подтвердили, что вы социальный бизнес, ну кто решит воспользоваться условиями такими льготными финансирования, то после этого обращается в ощадный банк и угу. работаем по, уже по кредитованию. Вот. Конечно, интересная ставка от 5%. Можно все, вот покупки недвижимости, основных, пополнение оборотных, транспорта, ну, широкий спектр финансирования идет. Сумма минимальная от 250 тысяч гривен, максимально 2500 тысячи гривен. Вот. Это такая первая ласточка, запуск программы планируется в мае. Угу. Вот. Поэтому, кто уже, и это как бы критерий, кому это интересно, могут обратиться, мы даем контактные телефоны представителей международной организации и обращается к ним уже для того, чтобы можно уже было нарабатывать для себя попадает не попадать понимать что это правда но uh -huh. дело в том что э, социальный бизнес мы уже даже скажем что такое там объясним ну, чтобы не на телевидении потому что там несколько критериев это количество э, людей сколько там работает э, ну будем так инвалидов или там социально незащищенных на uh -huh. это самое сколько какая оказывается Социальная миссия в государстве, то есть там может быть благотворительная деятельность, там волонтерская деятельность. Это все должно быть прописано в уставных официальных документах. Uh -huh. Это должно быть подтверждение. Не просто сказать, что я вот, социальное предприятие. А вот предприятие должно быть в штате, столько-то от таких-то сотрудников. А есть критерий. Прибыль должна быть не более 80 миллионов гривен за 2015 год. Ну, у нас практически все бердянские такие клиенты. Ну, вот как бы основное. Если есть подробности вопросы, задавайте. Не, но у меня есть вот даже потому, что уже рассказали вы, э, то есть есть вопросы, например, то есть давайте э, то, что живое, последнее, то, что вы сказали. Э, прибыль не больше 85 миллионов. 80. 80, ага. да. Э, а если предприятие не прибыльное вообще, то есть это этому предприятию кредит же даваться не будет, я так понимаю, ну, ну, да? Ну, надо же кредит же с чего-то погашать. Угу. Ну, смотрите, я, допустим, как реально действующий предприниматель, я ну, понимаю, о чем речь. Я бы хотел бы на таких условиях кредитоваться. То есть, а мне вот, как гражданину Украины, как предпринимателю, какие мне надо удовлетворить условия для того, чтобы... Что такое социальный бизнес? То есть, какие условия мне надо удовлетворить для того, чтобы попасть под эту программу? То есть, есть ли какой-то алгоритм действий для того, чтобы этот кредит получить? Если я занимаюсь, там, допустим, своим каким-то производством. Ну, конечно, есть это любое. Это любое предприятие. Это может быть даже владелец кафе. Это может быть частный предприниматель, который там, ну, производит какую-то, ну, не, не важно, что он производит, просто в его деятельности вот один из критериев какой. Вот, допустим, пицца. Они какую-то часть вот приводятся, пример, даже в этой программе, которая у вас. да mm -hmm. mm -hmm. Здесь mm -hmm. приводятся примеры, mm -hmm. что mm -hmm. есть. Пицца -ветеран. пицца ветеран, и часть прибыли этой пиццы идет на нужды там а то, да, а то оно прописано, это вся сумма официально проходит. То есть угу. есть официально подтвержденные вещи. Или же в вашем предприятии, допустим, работает 50 человек, 25 из них. Ну, социально незащищенные лица. То есть, может быть, там инвалиды какой-то группы, может быть, там ну, те же участники боевых действий. Uh -huh. То есть те льготные категории работают. Вы уже тогда попадаете в этот список. Но точно и четко дает оценку это международная организация. Они говорят, соответствует или нет. И только когда они сказали, что вы соответствуете, вы получаете рекомендацию на получение этого финансирования. Потому что средства мониторятся и контролируются именно этой компанией. Uh -huh. А мы как. Ну, организация, которая выдает финансирование. Ну, как распорядитель. Да. да, да, да через да. нас. Слушайте, все эти вещи прописаны нужно быть уставом. Да, да это сказали? надо прописывать. Да, Но Предприниматель да, да. он не прописывает. В предпринимателя нет устава. А он тоже может сюда попасть. Соответственно, значит, его деятельность, которую он проводит официально через банк, должны быть какие-то подтверждающие документы, что он занимается этой благотворительностью, uh -huh. социальной uh -huh. миссией в этом. Но опять же, если в штате у, люди, у него работают в штате эта категория социально незащищенная, то есть же трудовые книжки, есть трудовые договора, uh -huh. которые подтверждают, что данная категория ну, работает. Ну я понял, да, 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 официально. То есть это, ну просто подчеркну кредит до 36 месяцев. Выдаются в виде кредита и невозобновляемой кредитной линии, то есть два варианта. Это планирование такое. Предусматривается первоначальный взнос, если покупается транспорт, то есть по сути дела. То есть свои если покупка транспорта, то часть должна быть своя. читал, здесь около 30 там надо положить. Я все-таки, знаете, мы ушли в другую сторону. Я вот хотел бы вот мне понравился портрет клиента написано. Вот тут есть три критерия, ну, легче всего которому, из которых соответствует только не имея 80 миллионов гривен да, прибыли. А все остальное достаточно сложно. Это выборочные критерии или это все, вот, допустим, вот эти три критерия, они должны быть, они должны быть все вместе в совокупности? Ну, Вообще-то компания решает, соответствует ей или нет. То есть это будет, я так понимаю, что в принципе это будет индивидуально. Да. Индивидуальный подход, то есть я обращаюсь, подаю нужные документы и так далее и тому да, подобное. Да, да. Все, я просто почему? Потому что э, ну, сама прибыль не является основанием для того, чтобы вы социальное предприятие. То есть критерий, кто у вас работает и как вы если у вас социальное отчисление на социальные потребности, угу. то есть ваше, ну, участие в благотворительности социальной, это важный критерий. А опять же в течение какого времени э, нужно это, быть? Это, пока еще такого не прописано. То есть не непонятно не понятно, еще, не да, смысла, пока? да, Это подробности. Там даже есть вот мы вот в рекламке, которую мы даем. Там есть конкретный адрес человека, который консультирует предпринимателя уже непосредственно по данной программе. И что нужно сделать. Uh -huh. вот. Хорошо. А то, что касается, допустим, вот, кредитования, вы говорили по поводу недвижимости. То есть эта недвижимость должна покуп покупаться на предприятие. Да? То есть имеется в виду там, территория uh -huh. какая-то, здание uh -huh. и так далее. Если, если предприятие, то это на предприятие. Если uh -huh. частный предприниматель, uh -huh. то это uh -huh. частный предприниматель. Uh -huh. Вот главное, что для телезрителей, можно сказать, для тех, кто нас смотрит, что это от 5% это не в валюте, это в гривне. Чтобы что понимать. немаловажно, да, да, да. да я по скажу сам, ставкам. Потому что на сегодняшний день минимальные ставки где-то начинаются от 20%, 21%, это уже хорошо считается для бизнеса, то 5%. Ну на а круг там на... все равно не получается 20-21, а ну там со всеми комиссиями да. и так далее набегают Поэтому в любом со случае. Социальная ставка, вот это вот условия, которые могут быть по этой программе, я понимаю, это первая ласточка, как и энергокредиты. Uh -huh. Я так понимаю, что это будет и дальше развиваться. Это, это может быть как вот выделяли на энергокредиты небольшую сумму и постепенно их осваивали. Точно так же и это выделят сумму, насколько это будет востребовано, насколько это будет задействовано. И опять же, это своего рода стимул для... Развитие именно социального бизнеса для решения социальных программ. Не просто даже там только чисто для себя работать и зарабатывать прибыль, но ну и решаете социальные проблемы в своем регионе, в государстве Украина. И я так понимаю, почему международные организации нам помогают? Потому что легче нам выделить деньги, чтобы мы здесь развивались, на своей территории, в своем государстве, чем... Ждать волну людей Инвесторов. без безработных, тех же, что да, себя. Да, да. Потому что да. накладываются уже проблемы в их странах. Поэтому надо пользоваться, как, как наши политики говорят, к… деньгами наших друзей. Да? <связано> есть возможности. <связано> <такие>. Это точно. <связано> а я хотел, Николай Ильич, еще вот такой вопрос тоже касается. Я же все примеряю на себя. Да? То есть Вы вот, вот я, я посмотрел, почитал, думаю, Нормальная так я тоже принципе, хочу, да, сразу say, захотелось. А, вот как вы думаете, вот я прочитал, допустим, вот эту вот, вот, информацию, брошюрку, да, у меня есть ощущение, что все-таки больше это рассчитано на большие города, объясню почему. Но в нашем случае, допустим, то, что касается Бердянска, э, ну, отчисление с прибыли там где около 10% это понятно, там то, что мы говорили по граничной прибыли, это тоже легко. Но я, допустим, находясь там во второй группе, имея 10-20 человек оформленных, из 20 набрать 10 человек, которые, так сказать, незащищенные верствы населения, да, но это нереально трудно, потому что когда-то это стало причиной, почему я не, не смог найти там инвалида и по какой-то причине ну, по этой причине мне пришлось сократить штат, штат сотрудников, потому что на одного работающего э, инвалида должно приходиться э, там, так, определенное количество на, э, людей, которые работают без, то есть защищенных населения, да. И вот, вот я столкнулся с такой проблемой. Хотел набрать больше людей, а мне не получилось, потому что налоговая не дала добро, искал человека из незащищенной группы, да, и не получилось. Это ситуация, когда в эту группу попадают и переселенцы. У нас очень много переселенцев, да, переселенцы. И тоже из них можно выбирать. Ну, я вам откровенно хочу сказать, честно, раз мы заговорили на эту тему. Я не в обиду никому из переселенцев будет сказано, но на сегодняшний день, пытаясь найти людей на хорошую высокооплачиваемую работу Никто еще я не могу будет. никого найти вот даешь объявление э, на охранника э, охрану ну то есть в охрану да людей приходит нормально даешь объявление там зарплата там примерно раза в 4 больше чем у сторожа даешь объявление просто на обычный рабочий день с, с понедельника в пятницу uh -huh. с 8 до 5 никого нету приходит человек там 35 лет я говорю так ты же еще способен ты же я лучше тут посижу, и сразу ты начинаешь, я ну, начинаю мне, сразу мне думать. Платят, так, ну да, да нет, да, мне платят пособия, плюс у меня там пенсия, это я так хожу для поддержания штанов. Я говорю, так ты же еще физически тебе видно? Да, нет, и то есть вот такая проблема. Поэтому... За переселенцев вы поговорили, все правильно. Но опять же, э вот если такая вот проблема, то есть э вот у меня, например, складывается впечатление, что я в Бердянске физически не смогу этого сделать. Я, конечно, не, еще не пытался, но как вы на это смотрите? Вот я вам рассказал свои чаяния, как вы думаете? Насколько Бердянск для этого э приспособленный город? Созданием. Ну, допустим, в этом году можно, если в этом году мы не попадаете в программу, да, я так, а я предполагаю, что она будет и в следующем году. Э можно просто сейчас уже создавать предприятия. Угу. которая будет ориентирована на именно на этот Под кредит создавать это предприятия, да. ориентировано на предприятиях сейчас создавать. Ну, То есть, Валер, смотрите, развивать они... уже сейчас. Это я понимаю. И да. оно как раз уже будет итоги шестнадцатого года. Ну, это вот уже будет результат. Те же переселенцы, которые ну, вы, говорите, знаете... вы ищете профессии мужские, а мужчин переселенцев слава богу здесь немного. А вот женская часть, возможно, надо задуматься о каком-то предприятии. Быть, да которые может... будут задействовать да. женщин в этом да. плане. да, То есть переселенцы тоже подпадают, да? я же правильно все понял. Да, то есть да, да, те, кто да. вернулись принципе, из зоны, на этого... них то как раз и делают упор в основном. Те, кто уехал из э, этой зоны сюда, те, кто пострадал в результате этих военных действий, угу. вот их пытаются, по сути, одна из целей программы ⁇ адаптировать, много, у нас да, конечно, много, много. перемещенных, это внутренних. До 20 близких. тысяч зарегистрированных. Конечно, да. не все они не проживают на территории Поэтому Поэтому как раз в этом плане очень перспективно. И еще, сюда uh -huh. же никто же не отнимает, Есть же такая программа, можно те же, что у нас город курортный, создавайте хостелы, создавайте те же это, базы отдыха, ну как бы гостиничку, которую можно там сделать те же льготы, там какую-то часть для каких-то определенных категорий. Без вопросов. Тоже то же строительство тех же дом, жилья для Тех же переселенцев. Для них, для них же и строй, грубо говоря. Да, да, это для это же людей, вот тебе да. вот уже и проблема. Ту же технику приобрел, оборудование, У -у -у. занимайся. Николай Николаевич, когда Вы говорите о возврат кредитов кредита в течение двух лет? до 36 месяцев. До да. Вот просто, просто тут даже вот расчет я смотрю на том рекламе, угу. что мы давали. Кредит миллион сроком на 2 года. Э, стандартная ставка кредитная и это экономия больше 187 тысяч. Ну я, откровенно говоря, тоже смотрю, что вот тут написано, что с миллиона надо будет заплатить порядка 240 тысяч. Это по стандартной Вас ставке. Пугает, Я это понимаю, это по Я знаю, а что... А вот ставка условия какие? 52 тысячи да. с миллиона за два года это ничего. Я знаю, что эта цифра нереальная. То есть это мало. Я знаю, что на самом деле заплатить придется все равно намного Нет, больше. Не будет. Это ж кредит, он уменьшается. Поэтому это плата на остаток, поэтому это реальная сумма за два года, за миллион. Ну, тут же с комиссией а совсем другое а вот, делами. Когда да. сумма за, за миллион под, подставки 5%, получается заплатить 52% 83 гривны. Ну У нас инфляция гораздо больше. Нет, давайте, это давайте вообще Давайте Мы будем это, говорить, это, что это, просто это. нас не видят, что мы здесь да, показываем. Да, да. Ну, мы берем сумму, например, миллион, да? Uh -huh. Вот с миллиона человек должен заплатить сколько по... Ну, если вот эта программа... 52 тысячи, 52 тысячи за два года. А сейчас мы платим 240 тысяч, получается. Да, 240 работая по обычной программе. Uh -huh. как, а как вы думаете, вот все-таки, я же понимаю, что там тоже не все так просто. От 5% заманчиво звучит. То есть я понимаю, что вы еще не работали, да, с этой программой. Ну а вы как реально оцениваете? То есть сколько будет, насколько выше все-таки будет? если написано 5, значит 5 будет. Не, написано от 5, не написано 5 дело в том, что. Ну, может быть, в зависимости от бизнеса есть еще, от того, что вы покупаете. Ну, то есть, если человек наоборот не вкладывает, какой бизнес, ну, если на недвижимость там может быть, там же что же это можно? Вот это будет, наверное, от этого будут критерии. Но пока разъяснений дополнительных не было, поэтому uh -huh. сейчас не могу ничего комментировать в этом плане. Но расчеты делаются все от 5. От 5. А раз мы крутимся все-таки насчет виртуального нашего миллиона, да, хотел бы тоже uh -huh. спросить. Ну вот я смотрю, срок 2 года, ну до 3 лет считаем, да. Пока даже в голову не приходит бизнес, за который за три года можно отработать, заработать там миллион, грубо говоря, отдать его, еще что-то, чтобы осталось Почему тебе. Вас как uh, да, вот мне интересно, все-таки, опять же, как вы смотрите, ну, тяжело вас спрашивать, потому что мы еще же не работали да, в этом плане. Uh, вот три года, uh, можно ли потом этот процесс, uh, так сказать, увеличивать, то есть uh, срок? Или три года это четко все это кредит, прописано, кредит, да? И не кредитная линия, они уже по собой подразумевают, что должен быть погашен течение срока кредитования ага. но это я вообще всем рекомендую всегда вот кто меня знает кто общается с бизнесом со мной физические лица я всегда говорю это если вы берете финансирование всегда надо оформлять на максимальный срок а, на максимально возможный срок а погашать? по возможности когда у вас есть, есть? потому что заранее погасить приветствуется еще, да. еще на сегодняшний день на сегодняшний день финансирование у нас есть такое понятие как инфляция И даже вот не пугает оно то, что мы сейчас приобретаем стоимостью миллион, оно через в течение трех лет будет, уже не будет стоить миллион, оно будет стоить иметь другую критерию оценки. Конечно. Поэтому любые проценты, даже 20%, которые заложены в банковском кредите, инфляция съедает. Поэтому, ну есть, ну, конечно, это, кроме даже, у нас даже с, это благодаря инфляции потребительские кредиты становятся ну, интересными. Вот, в связи с тем, Конечно. что цены растут гораздо выше, и мы уже сегодня пользуемся, рассчитываемся другими, ну, другой оценкой уже. Деньги имеют другую стоимость. Ну а для бизнеса, я говорю, 5% поверьте. Это считайте, что вам отдали. Деньги и все. Дали просто попользоваться. Какой да, выводится? и вы отдаете а, и а, а вернуть просят меньше у вас еще. Говорят, возвращайте меньше. То есть по факту получится, что мы взяли миллион, а отдать надо. 1900, наверное, надо будет отдать. Нет, как бы в номинале отдаете больше чуть-чуть, но по стоимости значительно меньше. Это да. Ну, правда. Николай кто-то обращался уже. Ну, что я пришел как раз в Вильную Громаду первым. И обратился в мэрию нашу, обратился, тоже отдал информацию в районную администрацию. Ну угу. пока, вот, если только интерес вы проявили. Сам, что, как вы думаете, что пугает людей? А у нас как бы вот опять же обращаюсь к энергии. Пока к... на ком-то не исполнил. К, столб... к энерго Я энерго программе обращаюсь. Не... Как люди не верили в действие и живость той программы. Точно так же ж не верят в живость, я так понимаю, ну, что это живая, настоящая, что это правда. Наши люди что... всегда, всегда ищут подвох где-то. Да, да? где-то подвох ищут, и поэтому ну, на сегодняшний Боятся день. Энер... Энергопрограмма уже действует третий год, и тут уже видят, что подвоха нет. Ну, то есть уже люди понимают, что это надо пользоваться, идут. Я так думаю, бизнес тоже, когда поймет, что можно создавать бизнес и иметь поддержку. И на таких условиях его хотя бы развивать. Ну, я думаю, что ситуация поменяется. Опять же, в чем риск людей? Вот люди не понимают. Нет, чем? риска чем? нет абсолютно никакого. Нет, просто риск людей, просто риск, для нас, риск понимаете. Предпринимателей, предпринимательство вообще рисковое дело. Да, да, условии. да. Просто стоят э, какие-то четкие рамки, да, которым нужно соответствовать. Я, допустим, как предприниматель, я вижу, что я ну, процентов на 80, это так, я думаю, по-легкому. По по я не соответствую. Но мне интересно, я уже теперь хочу соответствовать, ну, понимаете, то есть надо Можно организовать бизнес Да, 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 надо только подумать, чем заниматься Просто я же говорю, единственное, что отпугает К сожалению, вот этот вот, что именно 3 года Вот это, конечно, вы говорите, нет подвоха Есть подвох, через 3 года надо отдать Понимаете, если можно было взять Хотя бы на 5 лет, 5 лет это уже хорошая перспектива Ну вот, ну хотя 5% Тоже хороший вариант, поэтому да, Ну давайте просто разделите Сумму миллиона на условно, на сколько это, 365, на 1100 дней, сколько денег надо возвращать? Нет, ну вот если изгодить, да, что сами да, понимаете, да, так что, что это было, не так да, много. Нет, ну вложить в любом случае, тут вопрос не в том, что отдать, а вопрос в том, что их надо заработать и отдать, понимаете? Ну на это же построена программа, чтобы развиваться. И проценты не душа то есть вам дают, вы уже приобретаете свои основные, или там оборотные пополнять, и вы с них работаете. Mm -hmm. Поэтому, опять же, пополняя оборотные, где вы возьмете деньги бесплатно? Это считай все бесплатно. Нет, все правильно. Это бесплатные деньги. Это ресурсы, которые ну, даются для того, чтобы человек мог при минимальной даже марже выжить. Правильно? Ну, как предприниматель. Ну, опять же, да. Но при определенных условиях, потому что нужно, опять же, основная... Основной месседж, скажем так, от этого кредита это помогать людям, которые оказались такой, в таком положении. Не Благ... один, чтобы Благодаря создавать. нам, в том числе, ну, создавать да. новые рабочие места, да. создавать угу. это самое, Для... оказывать поддержку людям, которые ну, не могут себе помочь, та благотворительность. Поддерживать ну, как бы, ну, наши вооруженные силы, там, национальную гвардию. То есть оказывать им Это, это все Свет? можно. Я... Поддерживать участников, кто там у нас есть, раненых, больных, там это все. Программа идет, социальная вот Я так понимаю, что оно все рассчитано тоже. Кредит отработали, отдали и условия, соответственно, потом уже ну, не действуют. Да, можно... А так вы же отдали, вы же кредит погасили. Ну, кредит Тогда погасили, он... соответственно, людей можно уже... Ой, ну а как? Ну, я думаю, что... Отработал три года, все, деньги есть. Что а, бизнес, зачем? А, разку... а зачем? почему не зарабатывать дальше? Бизнес раскрутил, дальше Да, дальше? А дальше то придется работать на, так, на условиях, как и все. А так они и работают на условиях, так, как и все. Так мы и так все. работаем как все. Вас... Здесь-то это по сути льгота 5%, да? Но, а там придется конечно. на общем. Немножко не путайте. Это же да. не на налоги льгота. Это налоги на это это ж финансирование льготное. Налогообложение. На, же, на, не, на, на нет, чужие деньги да, а, да. а, на, Налогообложение не меняется. Оно как действует государство Украины, так оно и действует. И исходя из него. Поэтому наоборот, воспроизвестно деньгами почти бесплатными это, развил свой бизнес, помогал другим. Тебе mm -hmm. дают помочь помочь. Mm -hmm. Помогай другим. Потом, пожалуйста, ты работаешь на всех своих, программах, да. и все... раз, и раз у тебя получилось в таких условиях отдать там, тот же mm -hmm. миллион условный, mm -hmm. да, mm -hmm. который живи-работай, живи-работай да. и не надо никого там увольнять а или а а что-то такое, так оно и будет, дома и да, да. А будет? кстати, вот еще немаловажный вопрос, я вот сейчас тоже думаю. А вот от момента начала вот, вот там, пришел я к вам, да, и говорю вот хочу, и до момента того, как я там, получу этот кредит, да, то есть этот, этот же условный миллион Сколько времени, сколько этапов надо пройти, как вы думаете? Самый основной этап, это надо прийти в эту международную организацию, обратиться. Они дают свое заключение. Но опыт И есть после... уже. Сколько времени это примерно? Это только программа. Стартовать будет предварительно в мае месяце. Не... Поэтому опыта еще Никому такого не. Если я не ошибаюсь, я только что заходил на сайт в конце апреля, будут отобраны уже первые первые люди, которые получат кредит комиссии. То есть в начале апреля эта программа стартовала 6-го, по-моему, и вот к концу апреля будут отобраны первые кандидаты, которые получат первый. Они когда вы, это если ваш вы проходите рекомендацию получаете рекомендацию, что вы начали ага. что вы получаете заключение, что вы являетесь социально ориентированным бизнесом. Вы превращаетесь в банк. Ну, банковская процедура выдачи кредита зависит непосредственно от человека, который должен предоставить пакет документов по себе. Предоставляете быстро, быстро. Ну, соответственно, быстрый кредит. Долго предоставляете пакет, соответственно, долго это. Тут уже интересно. Я вот касательно счет банка, и, допустим, вашего отделения любого другого, я не сомневаюсь, потому что мы здесь все вместе, все рядом. Международная организация, я так понимаю, решение в любом случае принимается не у нас, да нет решение у социальной направленности бизнеса да, принимается да, у нас, да, да, а да, а это вот эта организация а кредитуется уже через защитный банк? Я просто к чему говорю, вы правильно, я понимаю, что у вас нет опыта работы по этой программе, но у вас же есть опыт работы там по тем же энергокредитам с mm -hmm. зарубежными партнерами, mm -hmm. да, то есть вот как вы видите, сколько им время нужно для принятия решения, mm -hmm. потому что ну mm -hmm. процесс это mm -hmm. месяц два. ну вот видите, ну тут этот сам, то есть два это потолок, да? Я понял. Все, мне вот, в принципе, вот это, вот это было интересно, потому что тут же тоже надо понимать, сезон, не сезон, то есть. Но, нас, же, за сколько нужно готовиться. И, еще есть такое понятие, как э, наплыв. Да? Вот, если первые кредиты мы, Энерго, мы искали заемщика, то сегодня они уже стоят в определенной очереди, угу. чтобы мы успели обработать заявки. Я так понимаю, и здесь точно такая же будет. Сейчас ждут, а потом будут люди ждать, когда это примут и насколько это пойдет. Ну, будем надеяться, что так и будет. Ну, говорю, вообще-то, вот это вот что хорошо вот за последние годы в нашей стране, у нас ну, как бы есть программы, что появляются как, как для населения, как там, ну да, для населения, теперь вот для бизнеса, социальные программы. То, что ну, стоит браться, не бояться, но все равно же люди для развития бизнеса будут искать кредитные ресурсы. Конечно. Это Поэтому, кровь, да, да. меняя немножко направление, становляясь более ориентированным ну, в социальном плане, Вы получаешь возможность развиваться ну, по другому. Поэтому я думаю, стоит этим заняться. Не, ну я вполне серьезно рассматриваю этот вариант, потому что мне, мне интересно. Я понимаю, что есть там какие-то нюансы, которые... Там много тем. Да. И перевозка тех же льготных категорий в этих самых. И вот те же костелы для тех же, ш... же переселенцев, ветеранов. Тут, ветераны. Надо включить да. Да. тут, тут да. Ну, тем много Посмотрите. для рынка. Вот в каждом регионе он свой будет. Это. И та же продажа тех же, тех же для тех же аптек, это своя социальная mm -hmm. направленность mm -hmm. аптек, льготной категории, mm -hmm. там для тех же... Ну может быть такое, может. Конечно. Есть же направленность по вот, тот же хлеб социальный. Можно будет вот, те же строительные материалы для строительства, тех же, может быть, каких-то объектов бытовых для, ну, для тех же переселенцев то, чего ну, трудно найти. А вот, пожалуйста. Подсказываем уже тему, да, да. да? Есть, я знаю, что у нас есть предприятия, которые производят там современные строительные материалы, которые собираются буквально на глазах. Там, за считанные дни можно сделать дома, первичное жилье. И оно недорогое, и тем не менее решает жилищные вопросы для многих людей. Это может быть даже в части не только, а это может опять же и громада здесь поинтересуется, угу. чтобы решить закрыть угу. вопросы. И у них будет какая-то направленность. Ну тут, тут много тем. Я, тут я, не, не дай так садиться глубоко, а, то найти можно много выходов и, угу. и пользы для себя получить. И кстати, под это может быть какие-то гранты потом еще под, подвести. Будем считать, что мы достаточно доступно объяснили все нашим зрителям. И единственное, что хотелось бы сказать, что 100 миллионов это кредит падает. рассчитан от 250 тысяч до. Минимальная сумма 250 тысяч, максимальная сумма кредита И 250. попадает под это всего 150-300 человек в стране. А так что да. если у кого-то есть какие-то предложения, думайте быстрее, дерзайте. Подавайте, подавайте заявку и дерзайте. Да. Это не просто. Просто надо будет прийти в банк, мы даем координаты этой организации, и, пожалуйста, вы уже будете... Первый шаг, что это вам нужно обратиться в эту организацию. После этого, уже когда вы получите от них рекомендацию, обратиться к нам. Все. Все. Спасибо, Спасибо большое. Уважаю. Спасибо.